Будет время проповеди. Эта проповедь э, где-то родилась ну, на этой неделе в размышлениях над теми материалами, которые э, были на обучении. При том, что на этих материалах не был дан большой акцент. Мы как-то так вскользь по ним прошли. Я на этой неделе был на обучение с женой, но э, я обратил внимание на этот лист с материалами и размышлял над ним и хотел поделиться с вами. Проповедь называется «От неверия» до ученичества. Где я сегодня? Каждый человек в этом мире находится на духовном пути. Мы с вами не раз говорили, что никто не стоит на месте. Ты либо ближе к Богу, либо дальше. Наш духовный лифт либо поднимается вверх, либо он опускается вниз. Где ты сегодня? Задайте каждый себе этот вопрос. Как Бог видит тебя? Смотрите, люди не все видят. Далеко не все. Даже самые близкие люди не все видят. Пастор не может знать полностью твоего сердца. И другие служители полностью не знают твоего сердца. Ты можешь обманываться сам. Или даже Неосознанно создавать определенную картинку в своей жизни. Особенно по воскресеньям. Друзья, ну мы люди можем быть еще теми актерами. С понедельника по субботу, жить плюс-минус обычной такой светской жизнью, мужской, а в воскресенье, быть в церкви потому что так надо, потому что вырос, может быть, в религиозной семье. И я сегодня постараюсь нарисовать таких четыре портрета, и, возможно, ты в одном из них узнаешь себя. Эти портреты, они ну, рисуют их Слово Божье и описывают разное состояние человеческого сердца по отношению к Богу. Конечно, одной проповеди не хватит для того, чтобы нарисовать в деталях эти портреты полностью. Но определенные наброски мы сегодня сделаем. И портрет первый – это портрет неверующего человека. Мы иногда говорим не церковного человека. Возможно, ты живешь во грехе. Возможно, ты любишь грех, он тебе приятен, на тебя устраивает такая жизнь. И ты знаешь, что твоя жизнь явно ничего общего не имеет со святостью, христианством или следованием за Христом. Возможно, ты думаешь, что ты достаточно хорош, но ну, не так, как кто-то другой. Ты не практикуешь каких-то видимых грехов, ты не убийца, не пьяница, не вор. Возможно, даже ты трудишься на работе, у тебя есть семья, ты заботишься о них. Иногда кому-то помогаешь какими-то вопросами, Возможно, ты достаточно даже дружелюбный, гостеприимный, позитивный, не куришь, не пьешь. Ну, да, может, по праздникам иногда немножко. Но в принципе ты думаешь, что ты достаточно хорош. Может, ты по большим праздникам бываешь в церкви, Рождество, Пасха, Троица, стараешься не пропускать. Может быть, у тебя есть иконка в машине крестик на шее, ниточка красная со святой земли на запястье. И если тебя спросить, доволен ли тобой Бог, ты скажешь, ну в принципе, я не такой, как они. Я думаю, что да. Ну, что Бог, в принципе, доволен. Но Бог учит Библии. Кремлянам 3 глава, 23 стих. Потому что все согрешили и лишены славы Божьей. Все согрешили. Возможно, ты родился в христианской семье. Вот даже мы в регионе, где находимся, здесь очень многие люди родились в христианских семьях. Ты вырос в церкви буквально, с воскресной школы. Посещал воскресную школу, был много раз в христианских лагерях. Возможно, выходил несколько раз уже на покаяние. Да, первый раз не разобрался, друзья выходили, ты вышел. Второй раз атмосфера была такая, что грех было не выйти. Возможно, тебя даже крестили, не сильно интересуясь, во что ты веришь. И ты уже что-то помогаешь в церкви, служишь, может быть, даже уже. Возможно, ты до сих пор не понял Евангелие. Или не подчинил свою жизнь Богу. Люди могут находиться под властью греха в любом из этих состояний. Неверующий человек. Явный грешник, примерный грешник и религиозный грешник. Но портрет один и тот же. Портрет неверующего человека. Кефесянам 2 глава, 1-3 стих. И вы были мертвы по причине своих преступлений и грехов, которых пребывали в ранее, следуя путям, путями мирскими, повинуясь властителю, господствующему воздухе, духу и действующему сейчас в тех, кто не послушен Богу. Мы также жили среди них одно время, по такая потребностям своим, своей греховной натуры, следуя своими, своим греховными желаниями и мыслями. Как и все остальные в мире, мы обречены были испытать на себе гнев Божий. Портрет неверующего человека может отличаться, но последствия одинаковые. Обречены испытать на себе гнев Божий. Нет примирения с Богом. Пример такой жизненный приведу. Человек садится в машину. Это может быть даже дорогая машина. Машина, в которой много разных умных штук. Но человек едет в этой машине по навигатору, а навигатор сломан. Человек уверен, что все правильно и что движется в правильном направлении, но на самом деле движется в противоположную сторону. И возможно, пока он не доедет до конечной точки, он этого не поймет. Что его опора, его суперсовременный навигатор подвел. Так и неверующий человек может быть уверенным, что все нормально многих людей спрашиваешь, все нормально. И работа есть, доход есть. Доход может быть выше, выше даже, чем у верующего человека. Таких очень много примеров. Люди есть очень образованные. Но без Иисуса, без истины, сердце, он движется не в том направлении. И все твои опоры в жизни могут рухнуть в один момент. И ты приехал не туда, куда планировал. От Иоанна, 14 глава 6 стих. Иисус сказал: Я ваш путь истинная жизнь. Никто не придет к Отцу, кроме как через меня. Нет другого пути. Только Иисус. От Иоанна, 3 глава, 6 стих. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего единородного, чтобы каждый, верующий в Него, не погиб, но имел жизнь вечную. Смотрите Бог любит. И он хочет спасти. Бог хочет изменить твою жизнь. Он хочет, чтобы ты не погиб. Он отдал все самое дорогое, что у него было, своего сына. Если ты себя узнаешь как-то в этой картине, тебе нужно уверовать в Иисуса Христа. Уверовать в Его заместительную жертву на кресте. Кровь Христа лилась за тебя. За тебя заплачена другую цену. И услышав Евангелие, ты должен оставить грех. Ты идешь навстречу к святому Богу по следам Иисуса Христа, Богу праведному, с которым ты можешь иметь близкие отношения, с которым ты можешь начать новую жизнь, старую оставить, который всегда поймет, поддержит, даст надежду, веру, любовь, терпение в любых обстоятельствах. Люди тебе этого дать не могут, даже самые близкие, даже самые дорогие. Возможно, он давно стучится в твое сердце. Я знаю, что даже в этом зале есть люди, которыми Бог говорит уже давно. И тебе нужно откликнуться, пустить Бога в свое сердце. И Он изменит твою жизнь. И на земле, и в вечности тебя ждет другая перспектива. Вопрос, если сегодня моя жизнь закончится, Знаю ли я, где я буду в вечность? Второй портрет. То есть первый портрет был портрет неверующего человека. При том, что он может быть очень разным. Даже религиозный человек может быть неверующим человеком. Второй портрет это верующий, спасенный. Человек услышал Евангелие, покаялся, принял Христа в свое сердце. Пережил рождение свыше. 2 Коринфянам 5, глава 17 стих. Поэтому если кто-то во Христе, то новое творение Божие, старое умерло, наступил новый порядок. Радость спасения, благодарность Богу, прошлую жизнь оставил, исповедуя спасительную библейскую веру в Иисуса Христа, стал на путь освящения. Церковь нашел, начал посещать, может быть, здесь, в Нидерландах. Но еще нет посвящения какой-то конкретной церкви. Не имеет авторитета, защиты по местной церкви в личной жизни. Проповеди слушает, читает Библию, молится, много вопросов. То есть, есть такое свидетельство, когда люди только каются, что много вопросов, а почему так, а как так, как правильно это делать. Может быть, что-то начал ты помогать уже в церковном служении, но еще нельзя полностью на тебя положиться. То есть ты еще в таком... Ты не знаешь, что в этой церкви или в другой. Еще духовно незрелый, духовный младенец, но уже дитя Божье. Надо иметь наставление, духовно расти, не, не упасть, когда придут искушения. Такую иллюстрацию хочу сказать. Вот, ну, младенец родился – Родители радуются, но ребенок сам еще не может жить. Ну, вот у нас есть тут некоторых семей маленькие очень дети. Его их кормят, о них заботятся. Так и новообращенные, верующие нуждаются в поддержке церкви. Каждого из вас, братья и сестры. Без наставничества он может остыть. Вначале загорелся а потом, может быть, вялое христианство, или такая была первая любовь, потом там соприкоснулся больше с людьми, и не все ангелы, оказывается, оказалось, что такие все просто там, и все интересуются твоей жизнью, чаем, кофе угощают, ты думаешь, все, я в рай попал. А потом раз, ты где-то там, кто-то с тобой не поздоровался, еще какая-то ситуация произошла, а ты молодой верующий, ты как бы, а, что-то здесь не так, я пойду где-то сейчас дальше буду искать. Поэтому важно быть рядом с человеком, проявлять к нему любовь, наставничество. Человек может думать, что спасение – это все. Вот ты зашел в эту дверь, и все. Ты уже все, как бы, все решил, все свои вопросы, а расти не нужно. 1 Петра, 2 глава, 2 стих говорит, «Как новорожденные, как новорожденные младенцы, возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасение. Духовным младенцем нужно питаться. Какой пищей? Духовной. Словом Божьим. Духовно расти, утвердиться и возрастать в том спасении, которое даровано во Христе. Если ты себя узнаешь в этом портрете, что с этим делать? Нужно изучать Библию, молиться, быть в общении с верующими людьми, присоединиться к церкви, не ходить по церквям, как перекати вот быть здесь, не в идеальной церкви, но в церкви Христа, быть с братьями и сестрами, присоединиться к церкви, принять водное святое крещение. Если ты уже дальше если ты уже не духовный младенец, посмотри, кто младенец в Кому нужна твоя помощь? Подумай, кто был человеком таким в твоей жизни? Кто поддержал тебя? Я помню, когда я пришел в церковь, молодой верующий, один брат очень много у меня вложил силы. Он приглашал меня на домашние группы, приглашал меня просто на общение. Я уже, наверное, не раз это рассказывал. Готовил вермишель, с сыром натирал. И... Ну, очень много заботы такой вот было явлено ко мне. Интересовался моей жизнью, молился за меня. Ну, он поддержал меня. Подумайте, может быть, вы, вы кому-то можете быть наставником из тех, кто недавно пригодился с Богом. То есть это был второй портрет. Первый был портрет неверующего человека, второй портрет верующего человека. Уже уверовал. Еще молодой верующий. Третье. Третье это член церкви, утвержденный верующий. Это третий портрет. Есть свидетельство покаяния, веры твоей. Ты принял водное крещение, присоединился к церкви, стал членом церкви. Церковь говорит человеку, мы признаем законным твое исповедание веры, крещения и ученичества во Христе. Таким образом, мы публично подтверждаем и признаем тебя принадлежащим Христу и обещаем, что будем заботиться о тебе. А человек, по сути, говорит церкви, поскольку я признаю вас верной церковью, провозглашающей Евангелие, подчиняю себя и свое ученичество вашей любви и заботе. Другими словами, суть церковного такого членства – это особенная ответственность церкви за вас и ваша особенная ответственность за церковь. Иногда мы думаем, что это в одну сторону работает, что церковь должна, а я никому ничего не должен. И да я вообще на заборе сижу. Я еще не спрыгнул сюда, и поэтому... Если человек избрал для себя Христа, ему важно присоединиться к церкви Христовой. Важно. Вы принимаете участие уже в вечере Господней, тоже важная составляющая. Деяния, 2 глава, 42-47 стих. Эти стихи часто читают, когда говорят о домашних группах, когда говорят о Первой Церкви. И это просто хорошее такое напоминание для наших сердец, как жила Первая Церковь. Деяния, 2 глава, 42-47 стих. Они постоянно пребывали в учении апостолов в общении, в преломлении хлеба и молитвах. Был же страх на всякой душе, и много чудес и знамений совершалось через апостола в Иерусалиме. Все же верующие были вместе, имели все общее. И продавали имение и всякую собственность, и разделяли всем, смотря по нужде каждого. И каждый день единодушно пребывали в храме и преломляя по домам хлеб принимали пищу в веселье и простоте сердца, хваля Бога и находясь в любви у всего народа. Господь же ежедневно предлагал спасаемых церкви. Люди учились у апостолов, как апостолы учились у Христа. Они познавали Христа, слушая апостолов. Такое имели очень тесное общение с друг с другом, с другими верующими, получали духовную пищу и духовно росли. Ну и поэтому очень важно быть в теле Христовом, быть в церкви, учиться у других христиан. Делиться тем, что Бог тебе открывает через Библию. Вот Вячеслав сегодня сам выбирал отрывок. Я смотрю, и я знаю, что это не простой отрывок. Ему надо доступно его донести. И в теле Христовом Бог нам... Может открывать одному стихи. Легче рассказать и доступнее рассказать другому, сложнее. Служить друг другу в любви, теми дарами, которые вас благословил Бог. У нас всех разные драмы Виктор играет на фоно. Я так не умею играть. Не умею так петь, как Саша. Саша, слава Богу за твой дар. А, я, когда смотрю на вас, вот, тех, кого я хорошо знаю, я знаю, что у вас есть определенные дары у других, другие дары. Поэтому мы церковь, и мы служим друг другу. На этом пути тоже есть определенные вызовы, есть определенные опасности. Бывает так, что ты был неверующий, ты покаялся, стал верующий, ты присоединился к церкви, вроде бы ты все правильно делаешь, но есть такая вещь, которую я называю религиозный фасад. И ты можешь делить церковную жизнь и личную. Быть верующим по воскресеньям. Жить для репутации определенной. Не быть открытым в церкви. И бывает так, что дерево снаружи зеленое, но внутри ствол-то начинает подгнивать. Снаружи выглядит крепким, но любой сильный ветер его ломает. Так и христианин может жить двойной жизнью. А Бог зовет нас к честности и к целостности, такую целостность христианской жизни. И если я член церкви, важно не останавливаться, а двигаться дальше, к ученичеству становиться настоящим учеником Христа. Потому что мы можем быть членами церкви, но это как Филькина грамота может быть. Приходит любое испытание в твою жизнь, и ты легко становишься не членом церкви. И ты пастор церкви, и приходит тебе испытания, и ты легко не пастор церкви. Живу ли я одинаково в церкви и дома? Или у меня две разные жизни? И четвертый портрет – это ученик, который постоянно растет. Матфея, 28 глава, 19-20 стих. Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа. Учая их соблюдать все, что я повелел вам, и сея с вами во все дни до скончания века. Аминь. Я еще несколько стихов прочитаю. Иоанна, 15 глава, 18 стих. Тем прославился Отец мой, если вы принесете много плода и будете моими учениками. Это Иисус говорит. Луки, 9 глава, 23 стих ко всем же сказал, если кто хочет идти за мною, отвергни себя и возьми крест свой, следуй за мной. Друзья, смотрите, учениками не рождаются, они а становятся. Членами церкви становятся. Ученик, он живет в таком ежедневном общении с Богом. То есть он хочет искать такого общения. Он исповедует грехи и бережет свое сердце святости. Вот у нас есть группа ученичества. Ну, мы еще не доросли до такого прям очень открытого исповедания, братья, но я думаю, что путь наш таков. Если мы хотим служить Богу и людям, мы должны быть подотчетны друг другу. Я думаю, что. Это важно иметь каждому из нас. И исповедовать грехи, беречь свое сердце святости. Мы должны благовествовать, мы должны жертвовать временем, ресурсами ради Божьей миссии, служа своими дарами в любви, приносить плод других учеников. Я надеюсь, что наши группы ученичества когда-то будут, вырастут и их станет больше. Те, кто сейчас посещает группу, он потом сможет набрать учеников и заботиться о них. Ученику не считает себя достигшим, но имеет полную уверенность во Христе. Радуется даже в испытаниях, потому что доверяет Христу. Такой пример из жизни хочу привести. Спортсмен, он не только числится в клубе, ну, как можно числиться членом церкви где-то, но реально тренируется и выходит на соревнования. Так и ученик Иисуса Христа. Они, это не просто членство, а активная жизнь и движение. Ученичество – это для всех, а не для особых. Христос сказал, идите и научите все народы. И это заповедь каждому. Это не пасторы еще три человека. Идут и учат. Нет, это сказано для всех. В заключение я хотел где-то напомнить, что неверующий это тот, кто спасение нуждается. Верующий нуждается в утверждении, потому что ты уверовал, но если ты не утвержденный, тебя может любым ветром Учение куда-то унести. А член церкви нуждается в росте, если ты уже стал членом церкви, присоединился к церкви. А ученик, он приносит плод. Плоды должны быть в твоей жизни. Представьте лестницу в четыре этажа. Ну, четыре портрета я рассказал. Четыре этажа. Нельзя остановиться просто на первом или втором. Это же цель подняться до конца так и в духовной жизни. Бог хочет вести нас от шага к шагу. Мы должны стремиться к этажам, которые выше. Становиться более зрелыми учениками Иисуса Христа. Если ты не верующий человек, если ты оцениваешь себя так, услышав сегодня проповедь, сегодня, возможно, твой день спасения. Ты сегодня можешь помолиться Господу. Можешь подойти после служения и сказать, пастор Валерий, давайте помолимся. Я готов с радостью помолиться с вами. Если ты младенец в вере, утверди свою веру. Если ты член церкви, пора расти. Если ты ученик, пора делиться верой и делать учеников. Где я сегодня? И какой я шаг сделаю завтра? Это вопрос для каждого из нас. И верного малом поставлен над многим. И я уверен, что Бог, видя ваше сердце, ваше желание расти, Он может благословить вас и, будучи учеником Иисуса Христа, может вам дать даже определенные роли церкви, о которых вы сейчас не думаете. Вот я смотрю на вас, смотрю, там Максим сидит за компьютером. Это не значит, что он пожизненно будет за компьютером сидеть. Виктор. Не обязательно, что ты всегда на клавишах будешь играть. А, Артем, Саша, Андрей, Сережа. Я, я просто понимаю, что когда я ехал в Нидерланды, я не планировал быть пастором. Но Бог говорит, верного малом поставлю над многим. Если ты любишь Иисуса Христа, если ты верен мало, если Бог работает с твоим характером, твой характер становится все более похожим на характер Иисуса Христа. Бог может тебя поставить на служение, о которых ты вообще не думал ранее и использовать тебя во славу Божью для созидания церкви здесь, в Нидерландах. Но для этого нужно показать верность ума, быть настоящим Иисус, учеником Иисуса Христа. Где я сегодня и какой шаг сделаю завтра?